Lemos o vidro. Пусть проявляется явно, небо пусть проявляется активно, небо пусть будет свободным, пусть каждая душа будет свободна, пусть каждая душа будет свободно славить. Отец, мы перед Тобою в это время, в этот момент, открывая свои глаза, поднимая свои глаза на Тебя. О, поднимая свои взгляды на Тебя, я вижу Тебя, Бог, я вижу Тебя, я не вижу ничего, что отвлекает, все затмевает Твое присутствие у Твоего престола, Твое присутствие перед Тобою, Отец. Мы склоняемся в этот день Пасхи. Отец, мы ищем Тебя сердцами, открытыми сердцами. И я говорю, здесь атмосфера неба. И я говорю, здесь место, которое призвано высвобождать небо. И я говорю, здесь место, которое призвано быть открытым порталом в небеса. Я говорю, здесь место, которое призвано не убаюкивать, не улилюкивать, не лечить, но которое призвано являть небеса на это место, чтобы небо свободно текло в жизни, чтобы небо свободно двигалось в жизни, чтобы небо свободно производило работу Духа Святого на этой земле. Это место. Избранное Тобой, Отец. Избранное Тобой, Бог. И мы на этом месте. Каждый из нас в этот день. О, Дух Святой. О, Дух Святой. О, Дух Святой. Аллилуйя. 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 Labą dieną ir visi būkit pasveikinti su švente. Jėzus prisikėlė. Iš tikrųjų pas mus kiekvieną dieną Jėzus prisikėlęs. Kiekvieną dieną aš galiu su Jo būt, su prisikėlusiu. Aleliuja. Ačiū Tau, Dieve, dėkojam Tau už šitą didžiulę malonę, už atvirą dangų. Už Tavo pralietą kraują. Dėkojam Tau. Mūsų žvilgsnį nukreipti į Tave. O, halleluja. O, halleluja. Mūsų žvilgsnį nukreipti į Tave. Halleluja. O, Nuostabus, Tu prisikėlęs Jėzau, Tu visagalis, Tu gyvas per amžius, Tu mūsų širdyse, Aleluja. Tu prisikėlęs mumyse, Tu prisikėlęs mumyse. Ir prikėlė mūsų visus. Ir šita žinia skamba virš žemės visos. Jėzus prisikėlė, šita žinia žadina kiekvieną. Nes Jėzus prisikėlė, nes kapas jau tuščias. Tu gyvas šiandien dėl to, kad Jis prisikėlęs. Dėl to, kas Jis prisikėlęs. Mes esam gyvi šiandien. Aleluja. Aš gyvas. Pasakyk, aš gyvas. Aš gyvas.
Tam, kad garbinti jį, tam, kad šlovinti jį. Aleluja, tam, kad regėti jo šlovę. Aleluja, tam, kad liūdyti apie jo stebuklus. Aleluja, aš gyvas. Ir jo džiaugsmas pripildo mane. Ir jo džiaugsmas pripildo mane. Aleluja, aleluja. Žinau, kaip lyg šioliai gyvenau, pražūti tamsoje ateities nebemačiau. Aš nusidėjau, nutolau nuo tavęs, bet kad ir kaip toli nuklydau, vis tiek matai mane. Tu pats žengiai per gilę prarają, iš dangaus atėjai, kad gyventų manyje. Kaltes tu nešiai ant kryžiaus už mane, laisvę suteikiai man. Viltis sužibo tavyje. Ačiū, Jėzau, kad savo krauju tu nuplovei, aš esu švarus. Ačiū, Jėzau, už gyvenimą iš tamsos. Šviesą, tu perkelėj mane. Tu už visas mano nuodėmes mirei, tris dienas tamsoj buvai ir iš kapo prisikėlėj. Nebus jau mirties, amžinai gyvenu, nes atpirktas aš esu avinėlio krauju. Ačiū, Jėzau, kad savo krauju tu nuplovei, aš esu švaru. Gyvenimą iš tamsos į šviesą tu perkelėj mane. Nieko galingesnio už pralietą Jėzaus kraują nėra. Jo ir sūnus per šį kraują kūrėme yra jėga, jėga. Nieko galingesnio už pralietą Jėzaus kraują nėra. Jo ir sūnus per šį kraują kūrėme yra jėga, jėga.
tamsos į šviesą, tu perkeliai mane. Tu perkeli mus iš mirties į gyvenimą. Tu perkeli mus iš mirties į gyvenimą. Aleluja, dėkojam tau. O tiesiog gyvenimas liesi. Mes sakom, gyvenimas liesi kaip upė. Gyvenimas liesi kaip upė. Aleliuja, parašyta rašte, kad gyvojo vandens upės tekės iš jūsų širdžių, iš jūsų vidaus. Tegul teka upės, tegul gyvenimo upės teka. Tai gydantis vanduo, tai prikeliantis vanduo. Viskas atgyja, te viskas pabunda, te viskas sušunka, gyvenimo giesa. Gyvas vanduo pažadina, gyvas vanduo išgydo, gyvas vanduo prikelia naujam gyvenimui. Prisikėlimo jėga. Viskas pabunda, jau viskas prisikelia, jau viskas pražysta gyvenimui. Jau viskas pabunda, jau viskas prisikelia, jau viskas pražysta gyvenimui. Jau viskas pabunda, jau viskas prisikelia, jau viskas pražysta gyvenimui. Aleluja. Ačiū tau, Dieve. Ačiū tau už tavo gyvenimą. Už prisikėlimo jėgą. O, Dieve. Tu nuostabus esi. Tu nuostabus. Norim regėti tave. Norim. Trokštam būti tavo realybė, tavo buvime. Trokštam regėti tave.
trokštam tavo šlovės, trokštam Dieve, pasinerti tavo upės, tikėti kartu. Жизнь наполняешь смыслом. Только благодаря Тебе мы понимаем, для чего мы живем. Спасибо, Иисус. Вознесен Бог будешь, только Ты. Прославленным царем сойдешь, тогда воскликнем мы. Тебе все для Твоей славы, для имени Твоего. Превознесен и первенство дано Тебе во всем. Ты превознесен, Господь, превосходящий всех во всем. Все для Твоей славы, для имени Твоего. Превознесен и первенство дано Тебе во всем. Ты превознесен, Господь, превосходящий всех во всем. Ты превознесен и первенство дано Тебе во всем. Ты превознесен, Господь, превосходящий всех во всем. Бог, возьми меня.
и в славу погрузи свое. Хочу служить тебе и видеть красоту твою. Возьми меня и в славу погрузи свое. Хочу служить тебе и видеть красоту твою. Бог, возьми меня и в славу погрузи свою. Хочу служить тебе и видеть красоту твою. Бог, возьми меня и в славу погрузи свою. Хочу служить тебе и видеть красоту твою.
Хочу поздравить всех с праздником. Noriu pasveikinti visus su švente. С Пасхой. Su Pascha. Это действительно особый день. Tai ypatinga diena. Также хочу поблагодарить служителей. Noriu padėkoti šlovintiems. Прославителей. Они знают, что они делают. Я жена Кадара. В этом есть Бог. Мира Девас. И мысль, которую я хочу сейчас поделиться. Noriu pasidalinti mintimis. О эмоциях. Apie emocijas. Сначала я хотел говорить о радости. Iš pradžių norėjau kalbėti apie džiaugsmą. Но
Но присутствуя на этом служении. Bet būdamas šitam tarnavime, на этом прославлении, šitam šlovinime, где двигается Бог, kur juda Dievas, я, мне, в общем, выплыли эмоции. Bendrai išpuolė emocijos. Именно я хочу тебя спросить. Noriu tavęs paklausti. Какие эмоции ты испытываешь? Kokias emocijas pergyveni? Испытываешь ли ты радость? Ar jauti džiaugsmą? Или другие эмоции? Ar kitas emocijas? Потому что у меня хорошие эмоции. Pas mane geros emocijos. Я радуюсь. Aš džiaugiuosi. Я наслаждаюсь. Aš gėriuosi. Если говорить о десятинах или жертвах, kalbėt apie dešimtines ir aukas, какие эмоции ты испытываешь, когда ты жертвуешь? Kokias emocijas jauti, kai aukoji? Какие эмоции испытываешь, когда даешь десятину? Kokias emocijas jauti, kai duodi dešimtinę? Какие эмоции ты испытываешь, когда делаешь какое-то дело? Kai darai kitus darbus, kokias emocijas tai užpildo? Знаете, мы как раз недавно с папой говорили о энергии. Несенай с отечью говорим про энергию. И как бы, если так, в двух словах. Или жодис. Ты сам вкладываешь энергию во что-то. Ту паси деди кашкаты энергия. Что бы ты ни делал, ты вкладываешь энергию. Кату педаритум ту и деди энергия. Так же, как и позитивную. Кай позитиве. Так же и негативную. И негативе. Поэтому я снова хочу спросить, какие эмоции ты испытываешь. Todėl klausiu, kokias emocijas pergyveni. Наслаждаешься ли ты этим? Ar tu mėgaujasi tuom? Знаете, когда-то, когда я маленький, kai mes maži, я был достаточно скупой. Aš buvau skupas, būdamas mažas. Как бы, мне было жалко давать что-то. Man buvo gaila dalintis. А жук, жаба душила. Но у меня были близкие. Bet buvo artimųjų. Родственники, друзья. Draugai, giminės. Которые давали и не задумывались об этом. Kurie duodavo ir nemąstydavo. Которые спокойно могли отдать. Kurie ramiai galėjo atiduoti. И наслаждаться этим. Ir mėgautis tom. И знаете, как-то я просто посидел, подумал. Aš pasidėjau, pamąsčiau. А почему мне этим не наслаждаться? Kodėl man to nesimėgauti? Почему бы мне не испытывать положительные эмоции? Kodėl man neturėtų teigiamų emocijų? Когда я что-то даю? Kai aš kažką duodu. Или что-то делаю? Arba kažką darau. И сегодня, даже спустя много лет, я этим наслаждаюсь. Ir šiandien po daugelį metų aš mėgaujuosi tom. Мне дает радость, когда я помогаю людям. Man teikia džiaugsmą, kai aš padedu žmonėm. Когда я им что-то даю? Kai kažką duodu. Также мне дает радость, когда я делаю что-то ради Бога. Tai patiriu džiaugsmą, kai darau dėl Dievo kažką. Когда я жертвую. Kada aukoju. Или даю десятину. Arba atnešu dešimtinę. Мне это приятно. Man tai malonu. И как бы я не зарабатываю. Aš neuždirbu. И поэтому как бы, как я жертвую, я просто откладываю все деньги, которые я получаю. Ir aš atidedu dalį pinigų, kurias gaunu. И перед тем, как хочу что-то купить, отдаю от них десятину. Ir kai noriu ką nors nusipirkti, aš pirmiausia atskiriu dešimtinę. И знаете, тут такой момент, когда... Buvo toks momentas. Как бы, я особо денег не трачу. Aš pinigų nesitaškau pinigais. Потому что я их особо не получаю. Ir todėl ypatingai negaunu. И знаете, когда тебе нужно отдать десятину от... сотни или двух сотен. Kai reikia atiduoti dešimtinę nuo šimto ir nuo dviejų. Но это уже не евро с десяткой. Tai ne euras nuo 10 eurų. Это уже 20 или 30 евро. Tai 20-30 eurų. Зависимо от того, сколько ты скопил. Priklauso nuo sumos. И как бы, когда я был маленький. Kai buvau mažas. Мне поначалу даже как-то было тяжело отдать такую сумму. Iš pradžių man buvo sunku atiduoti tokią sumą. Мне всегда было легче отдать евро от десятки. Man atrodė lengviau eurą atiduoti nuo 10 eurų. Чем 20 евро от 200. Negu 20 eurų nuo 200. Už tai для меня это большие деньги. Nes man tai dideli pinigai. Но я все равно их отдавал. Bet aš juos atiduodavau. И я решил этим наслаждаться. Ir nusprendžiau to mėgautis. Чтобы это приносило мне позитивные эмоции. Kad tai man atnešu teigiamas emocijas. И я верю, что в этом есть благословение. Ir aš tikiu, kad tame yra palaiminimas. Когда ты спокойно, с радостью отдаешь Богу. Kai su džiaugsmu
ramybę atiduoti Dievui. Мне было, я отдал десятину. Man buvo, kad atidavau dešimtinę. С радостью. Su džiaugsmu. И на следующий день мне пришла стипендия. Ir kitą dieną aš gavau stipendiją. Так что действительно Бог видит то, как ты это даешь. Dievas mato, kaip tu duodi. Так что спроси себя, какие эмоции это тебе вызывает. Paklaus savęs, kokias emocijas pergyveni. И настройся, выбери наслаждаться этим. Ir pasirink mėgautis tuo. Испытывать позитивные эмоции. Ir pergyvent pozityvias emocijas. Чтобы то, что ты в это вкладывал, и ты, как ты идешь, это была именно хорошая энергия. Как будто гора энергия. Аминь. Аллилуйя. Ачу, Тимой. О. Aš kviečiu prisijungti toliau garbinti. Tiesiog šita diena yra ypatinga, šitas rytas ypatingas, kada mes švenčiam Kristaus prisikėlimą. Kada viskas apie tai kalba, kada žmonės prisimena, kad yra Kristus, kurie net galbūt negalvoja apie tai visus metus. Bet aš tiesiog kviečiu jūs patraukti viską į šoną ir pasinerti jį. Tiesiog pabūti jo šlovėje. Nes šiandien iš tikrųjų labai daug jo šlovės, labai daug jo buvimo šitoj vietoj. Tiesiog šiau nuo ryto atvažiau, mes vakar čia buvom. Ir jau vakar mes gėdojom ir tiesiog buvo tiršta jo buvimo. Tiršta dangaus karalystės. Ir šiandien Aleksandras meldės ir sako, aš tiek matau angelų, jų tiek daug. Todėl aš tiesiog raginu, atsipalaiduok. Pamiršk, kas aplink fiziniam pasauliu ir pasinerk tai, kas dvasiniam pasauliu. Pasižiūrėk ten. Atverk akis, pamatyk tuos angelus. Pamatyk jį. Pamatyk Jėzų. Pamatyk jį prisikėlusi. Pamatyk jį visoje šlovėje, visame grožyje. All I see. Amen. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. All I see. Hallelujah.
tik tautas, kaip garbina. Visos širdis ir balsai te garbina jį. Visos širdis ir balsai te garbina jį. Visa širdis ir balsai te garbina jį, nes jis vertas. Visa širdis ir balsai te garbina jį. Ir gėda jam, halleluja. Visa žena, hallelujah, hallelujah, gyriaus giesmė, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Visos tautos ir karaliai te garbina jį. Kiekvienas kelias lenkiasi. Visos tautos ir karaliai te garbina jį. Visos tautos ir karaliai te garbina jį. Yeah. Hallelujah. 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 Jėzų, mes šlovinam tave. Jėzų, mes garbinam tave. Mes garbinam tave. Nes tu centras. Tu esi tas, apie kurį sukasi viskas. Apie kurį viskas sukasi. Viskas gėda. Viską žiūri į tave. Aleluja. Šventas avinėlis.
šventas avinėlis. Šventas avinėlis. Šventas avinėlis. Šventas avinėlis. Mes garbinam tave. Šventas avinėlis. Šventas avinėlis. Mes garbinam tave. Šventas avinėlis. Šventas avinėlis. O visos garbės. Šventas avinėlis. Vertas visos šlovės. Šventas avinėlis. Visos šlovės. Šventas avinėlis. Tu vertas, tu vertas. Šventas avinėlis. Šventas, šventas, šventas. Šventas avinėlis. Šventas, vertas, vertas. Šventas avinėlis. Svertas, svertas, svertas. Šventas avinėlis. Svertas, svertas, svertas. Šventas avinėlis. Vertas, vertas, svertas. Šventas avinėlis. Vertas, vertas, svertas. Šventas avinėlis. Tu vertas, tu vertas. Tu paėmėj pasaulio nuodėmes. Tu paėmėj pasaulio nuodėmes. Šventas avinėlis. Знаешь, в книге
книге Откровений 21-23 написано. Апрещимо книгой 21-23 спорощита. И город не имеет нужды ни в солнце, ни в луне для освещения своего. Место обшвестения реки, ни саулес, ни минулю. Ибо слава Божья осветила его. Несемя швеча, Дева шлове. И светильник его. И рёжи бурис. Агнец. И равенелис. Агнец — это светильник. Авенелис yra šviestuvas. Агнец. Авенелис. Это светильник. Ты šviestuvas, žiburys. Все убежали. Техподдержка. Техподдержка уже унеслась. Аллилуйя. Амен. Амен. Итак, мы сегодня... отмечаем особенное время. Швенчем ипотинга лейка. Время, когда мы прославляем Агнца. Лейкаски швенчем авенели. Потому что это время Пасхи. Тейра Пасхос лейкас. И время Пасхи — это знаковое время для нас. Пасхос лейкас — это женкинис лейкас. Амен. Потому что мы родились... в это время. Нес мы гимем что лейку. Потому что мы родились вместе с ним. Мес гимем карту с ее. А именно в это время он воскрес. Будь он что мяту, если и пресекелишь нумирусю. Аллилуйя. И поэтому сегодня мы поговорим о кресте. То дело, что мы кальбесим опе. Потому что мы... эта тема, она очень серьезная, очень важная. Она сварби римта тема. И мы касаемся очень важных аспектов. И палечем сварбюс аспектус. Апостол Павел сказал, ибо слово о кресте для погибающих юродство есть. Паулюс пасаке, как жодис апе крижу жустантем ира квейлисте. А для нас спасаемых сила Божья. Бет мумс ишгельбетемс ира дьево яга. И мне очень нравится. Ман патинка. Один Божий человек, он рассказывает видение, которое он видел. Dievo vyras pasakojo regėjimą, kurį matė. Он говорит, я хочу встретиться с апостолом Павлом. Aš noriu susitikti su apaštalu Pauliu. Чтобы посмотреть. Kad pamatyčiau. Чтобы научиться от него. Kad išmokčiau iš jo. Это человек, который, ну, такой плод служения принес. Jis отнеше didelį tarnavimo vaisių, tas žmogus. И однажды в видении Дух Святой его повел. И Шентой Двасе Венакарт Регеймей Нуведе. И он увидел апостола Павла. Помните Паулю, апаштула. Который собирается служить людям. Крис Роща Стернау Жмонем. И огромное уже количество людей, толпа ждет его. Меня лауке ее. И Павел готовится к выходу, и он размышляет. Паулюс Роща Си Стернаймей. Что говорить, что проповедовать. Масто как альбете. О чем рассказывать. Капасакоте. И перебирает в разуме своем очень много историй, в которых он побывал. Ir prisimena daug istorijų, kuris том, buvo, dalyvavo. Utanul, и как Бог его спас из-под воды. Kaip skendo ir Dievas išgelbėjo. Его побили камнями, но он воскрес и пошел дальше проповедовать Евангелие. Kai jį užmušė akmenimis, bet jis prisikėlė iš numirusių ir jie toliau. О том, как он на небо поднялся и... Kaip į dangų pakilo. И перебирает все эти истории. Ir prisimena tas istorijas mintyse. Он говорит, нет. Говорит, я буду проповедовать. И он говорит, не, я помогслаусю, кальбесю. Христа распятого. Ну, крижета Христу. И говорит, и я увидел Дух Святой, который стоял с апостолом Павлом. И помочил Швентой Двасе Христовее с Паулюми. Который стоял безучастно, когда он размышлял о чем, Швентой, что проповедовать будет. Двасе стовее шале. И я даже слышал, как Дух Святой он про себя говорил. Ну, если Павел будет о себе говорить, то я здесь буду стоять в сторон. И girdėjau, kai Šventoji Dvasia pasakė, jeigu Paulius kalbės apie save, tai aš stovėsiu šalia. Nuo šaly. Но говорит, когда Павел сказал, что буду проповедовать о Христе, bet kai Paulius распятом, nusprendė kalbėti apie Kristų nukryžiuotąjį, говорит, я увидел, как Дух Святой встрепенулся. И pamačiau, kai Šventoji Dvasia, žinai, iš karto užsidegė. Он как очнулся. Kaip prabudo. И когда апостол Павел начал рассказывать про Христа, и когда Паулюс pradėjo pamokslauti apie Kristų, Дух Святой настолько стал служить людям.
Šventoji dvasia taip pradėjo tarnauti žmonėm. Kad liūdį padalį, liūdį plakalį, liūdį kailis. Žmonės agailavo, vertė, krito. Amen. Padamu, što centram Evangelija. Nes Evangelijos centras jauliaitse krist Kristov. Yra Kristaus kryžius. Su nimo viso načalaitse. Nuo jo viskas prasidėjo. Все продолжается и все закончится. Viskas tęsiasi ir viskas bus užbaigta. Поэтому Агнец – это праздник, который века. Авинелю... Господь сказал, века справляйте. Авинелис – это yra šventė per amžius. Jesu, как švęsite visada. Амен. Поэтому, а вы знаете, что мы так устроены, что у нас все песком засыпается. Mes taip sukurti, kad viskas pas mus užbyra smėlį. Мы забываем истины. Mes pamirštam tiesą. Мы забываем правду. Pamirštam tiesą. Или истина у нас, она как бы немножко меняется и становится чем-то tiesa, там потоки, удобным для нас. Потоки мумс посидаро тиеса. Приятным. Малони мумс. И часто мы, когда глядя на крест, ir dažnai žiūrinti kryžių, мы потеряли часть Евангелия. Mes прорадом Евангелиос дали. Мы потеряли часть этого креста. Kryžiaus dalį praradome. Потому что одна часть, она очень нам привлекательна и приемлема. Viena dalis mums labai patogi. И мы в прошлый раз упоминали об этом. Mes kalbėjome apie tai praeitą kartą. Нам легко смотреть на крест, как на заместительную жертву. Mums patogu žiūrėti į kryžių kaip į tą pakaitos auką. И когда Павел, он в писании, послании римлянам говорит об этом. Ir Romiečiam laiške Paulius kalba. Например, Римлянам 5:6-9. Ромечам 5:9. Он говорит: «Ибо Христос, когда мы были немощны, в определенное время умер за нечестивых. Ибо если кто умрет за праведника, разве за благодетеля может быть кто и решится умереть? Но Бог свою любовь доказал нам, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. Поэтому тем более ныне, будучи оправданы кровью Его, спасаемся им от гнева Его». Ибо если, будучи врагами, мы примирились с Богом смертью Сына Его, то тем более примиримся, спасемся жизнью Его. Ромечams 5:6-9. Mus dar esant silpniems, Kristus savo metu numirė už bedievius. Vargu ar kas sutiktų mirti už teisųjį, bet nebent kas ryštųsi mirti už geradarį. O Dievas mums parodė savo meilę tuo, kad Kristus mirė už mus, kai tebebuvome nusidėjėliai. Taigi dabar tikriau dabar, kai esame išteisinti jo krauju, mes būsime per jį išgelbėti nuo jo rūstybės. Amen. И дальше, 5:17-19, он продолжает. Ибо если преступлением одного смерть царствовала посредством одного, то тем более приемлющее обилие благодати и дар праведности будет царствовать в жизни посредством единого Иисуса Христа. Jei dėl vieno žmogaus nusikaltimo mirtis įsivešpatavo per tą vieną, tai nepalyginti labiau tie, kurie su perteklium gauna malonės bei teisumo dovaną, viešpataus gyvenime per vieną Jėzų Kristų. Поэтому, как преступлением одного всем человеком осуждение, так правдой одного всем человеком оправдание к жизни. Todėl, kai per vieno žmogaus nusikaltimas visiems žmonėms užtraukia teismą ir pasmerkimą, taip vieno žmogaus teisumas visiems pelnėti išteisinimą, kad gyventų. Итак, мы видим mes matom, заместительную жертву Иисуса Христа, покаитос аука Иисус Христос, и она нас очень устраивает. Ir nei mus labai tinka. Он пострадал и умер за нас. Jis kentėjo ir mirė už mus. И в этом Бог, он показал свою любовь к нам. Ir Dievas tom parodė что умер meilę, за нас, за нехороших, за грешников. Kad jis numirė už mus nusidėjėlius. И кровь Его, она омыла нас и оправдала от гнева Божьего. И ее кровь нас нуплове мус и рештейсна на Деву Руси. И примирила нас с Ним. И сутайке су савими. Амен. И если смерть царствовала, то теперь царствует жизнь. Игу вешпатава мертис, ты дабар вешпатава гивенимас. И если грех царил, то теперь праведность. Игу нодеме короляво, ты дабар тейсумас короляуя. И то есть мы имеем все бенефиты с этого. Mes turim tos privalumus iš šito. Потому что Иисус, Он все сделал для нас. Nes Jėzus padarė tai dėl mūsų. Сделал за нас. Ir už mus. То есть нам не надо было ничего этого делать. Mums to nereikėjo atlikti. Нам не надо было умирать. Nereikėjo mirti dėl to. Нам нужно было только принять, что кто-то умер за меня. Mums reikėjo priimti tai, kad kažkas numirė только už mus. Только принять внутри себя согласиться с тем, что кто-то пошел на смерть за меня.
viduje sutikti, kad kažkas numirė už mane. Amen. Это истина Евангелия. Tai tie Evangelija. Это крест Христов. Tai Kristaus kryžiaus tiesa. Но если рассматривать это еще глубже внутри, bet jeigu tai žiūrėl giliau, то это не полная Евангелия. Tai nepilna Evangelija. Потому что таким образом он позволяет tokiu būdu jis leidžia нам сохранить самих себя. Išsaugot, kad mes išsaugotume save patys. Такая постановка вопроса. Toks, вот он пошел, он умер, классно, спасибо тебе, ты молодец. Jis nuėjo, numirė, ačiū tau, šaunuolis. Все бенефиты твои теперь мои, ну я во всех плюсах. Ir dabar visi mano pliusai. Ni мне умирать, ни мне страдать, ничего. Мне только согласиться принять. Ну, man tiesiog reikia susitaikyti. Серьезно, ну молодец. Šaunuolis Jėzus numirė, viskas sutvarkė. Amen. И то есть он такой молодец. Jis toks šaunuolis. И это позволяет мне ir tai leidžia man сохранить свою жизнь для себя. Savo gyvenimą pasilaikyti sau. Тем более, Бог же, он свободную волю дал всем. Ir Dievas davė dar laisvą valią. Бог не осуждает меня, и так далее. То есть, вся моя свободная воля, она... Ir laisva visa mano valia. Она моя. Jinai priklauso man. Спасибо тебе. Ačiū tau. Когда мне нужно будет, я прибегу к тебе на помощь. Kai man reikės pagalbos, aš ateisiu pas tave. Будут у меня какие-то проблемы, я обязательно вспомню о тебе. Ir kai bus problemos, aš prisiminsiu tave. Ты же мой спасательный круг. Tu mano gelbėjimo ratas. Я обращусь к тебе. Aš kreipsiuosi į tave. Я тут рядом. Aš čia šalia. И мы так живем. Ir что-то mes случилось, мы говорим, о, Бог Иисус, помоги мне, ты же умер за меня, так далее. Kažkas и здесь atsitink... умри за меня еще. Kažkas atsitinka, sakom, Jėzau, padėk man, tu numirė už mane ir numirk dar kartą vietoj manęs. Jėzus gavė, da, конечно, я тебе помогу. Jėzus sako, aš tau padėsiu. Вот ты вылез опять. Tu išlindai, išgelbėtas vėl. Красавчик, все нормально, пошел я дальше жить. Toliau eini. Amen. И то есть, каким-то образом мы умудряемся. Kažkokiu būdu mes įsigudrinam. Евангелие использовать на выгоду себе. Евангелиос надо наудот сау. Евангелие каким-то вот частью нашей эгоистичной натуры. Евангелие подарит служит нам. Евангелие подарит, как не тарнауту мусу эгоизмы. Амен. Но не все, конечно же, такие. Не все такие. Особо рьяные, они говорят, Иисус, ты умер за меня, ir я буду служить теперь тебе. Ir... kurie veržiasi, jie sako, Jėzau, tu numirėjai už mane, aš tarnausiu dabar tau. Я посвящаю себя тебе, я буду тебе служить. Aš pašvenčiu tave. Буду все для тебя делать, так далее. Тау, тарнаусiu тау. И мы служим ему, мы молимся, мы постимся. Ir mes tarnaujam, meldžiamės, pasnikaujam. Это про ту часть нас, которая в нас служит. Tai ta dalis mumise, kuri tarnauja. Но ты же умер за меня, я теперь твой должник. Tu numirėjai už mane, aš tau skolingas. Ой, как я не хочу идти на евангелизацию, но я пойду, я же должен. Aš nenoriu į evangelizaciją, bet aš eisiu. Знаешь, какой там man reikia, aš prievodą. Анекдоте. Kai анекдоте yra. Не хочу идти в церковь. Nenoriu į bažnyčią. Но ты должен, сынок, не хочу. Bet tu turi, сынок. Но ты должен. Но назови хоть одну причину, по которой я должен. Ну ты же пастор. Tu pasakyk nors vieną priežastį, dėl ko aš turiu į bažnyčią. Ну tu esi pastorius. Амен. Итак, мы умудряемся все видеть в выгодном для нас свете. Ir mes išmokstam žiūrėti per naudą sau. На Евангелие смотреть через вот такую призму, которая удобна нам, которая выгодна нам. Ir žiūrėti Evangeliją per tą prizmę, kurį mums patogi. Ну как бы я ж тебя не просил, ты умер за меня добровольно, так далее. Ну, спасибо тебе. Aš не... Надо будет мне, я буду прибегать к этому еще и еще раз. Aš не прощал, ты умерей уж меня, кай мне рекес, аж отейсю поставил и вел. И тут же мы приходим к тому, что вот необходимо вот это посвящение, ну вот как ты вот такой-сякой не отдал свою жизнь Иисусу, не посвятил. Ir mes prieinam prie to,
pasišventimo. Ему, ты должен послушаться ему, ты должен. Kad reikia pasišvesti jam, paklausyti jo. Мы стараемся, кто-то старается послушаться, кто-то отдает себя всему этому. Ir mes stengiamės paklusti jam. И говорит, ну, жертва Христа, ну, служение Христа, это жертва. Ir sako, tarnavimas Kristui, tai auka. Это мой крест, это... Tai mano kryžius tarnauti jam. И откуда рождается сиротство? Iš kur gimsta tas našlaitis, оно šio jausmas? Рождается из вот этого менталитета. Ты гимнсы, что когда сопротимо? Я должен это служить, я, ну как бы, ну все так устроено, но я же благодарный человек. Когда ты виска сукурта, что ты тарнаут, аж дякинга ж могу сман. Потому что, ну как, если я не буду делать этого, то кто я тогда такой? Ты его что не даришь, ты коса что кстати? Амин. И знаешь, в притче об этом. Блудном сыне, этот старший, он приходит и говорит, я для тебя тут все служу, делаю, а ты мне не дал козленка. Полигиньме apie сыну палайдуно, вересный сыну сатина, сако, ща теве торнаво, ту меня дави ожюко. Знаешь, это вот мое я, которое не умерло, которое служит Богу. Та мано, та эсибес, эсибе аш, кури не мере. Оно так старается, а ты Бог мне вот козленка даже не дал. Кури тарнауя деву и тури претензия, кот не дави ожюко. Но оно не удовлетворено. Оно наполнено этим неудовлетворением, esibės, что все равно меня обделили, а я так старался. Ты себя сдались, опиплешь, ты учишься, когда ты обстянгиваешься, меня пиплешь. Амин. Вообще мы на человека-то смотрим через призму чего? Мы же могу жрим пер кино призме. Через призму того, что он делает. Пер призме то, ка ис даро. Понимаете? На христиан мы смотрим через какую призму? И крещеные жрим пер кокия призме. Через то, как они себя ведут. Per jų elgesio prizmę. Эти, жизнь повернута сегодня таким боком к нам, что на человека мы не смотрим, потому что он человек, да? Mes iš žmogų nežiūrim dėl to, kad jis žmogus. По его делам, по его поступкам. Bet žiūrim jų elgesį ir poelgius. Хорошие поступки, хороший человек. Geri poelgiai, geras žmogus. Человечище. Žmogaus. Вот это христианище. Ты крещенец. Амен. Amen. Но проблема заключается в том, bet problema tame, что поступки человека исходят из того, кем он является. Kad žmogaus elgesys kyla iš to, kuom jis yra. Все поступки наши исходят из того, кем мы являемся. Mūsų veiksmai daromi iš to, kas mes esame. Amen. У меня есть кошка. Никакой ее поступок не делает ее человеком. Aš turiu katę ir katės veiksmai nedaro ją žmogumi. Но даже знаешь, как вот животное, он никогда не задает вопросов. Gyvūnas neužduoda klausimų. Он не размышляет над жизнью. Jis не mąsto apie gyvenimą. Он не спрашивает, почему солнце всходит. Не klausia, kodėl saulė pakilo. Вы знаете, моя кошка, она любопытная, да ужас. Это моя котя лабы смальсе. Что ты начинаешь делать, приходит, смотрит. Ей так интересно. Кошка пройдет ударить. Вникнуть. И на эти нервы стебе, когда мы бандой. И сигилинти. Это чисто человеческое проявление. Ты жмогешь, как посерешкимас. Но не делает это ее человек. Да ты не подаришь жмогуми. Она остается котиком. Не лека котя. Поэтому человека определяет то, кем он является. Жмогус спрянжем, жмогус ты кассисирай, ты не спрянжа. Христианином тебя делают не твои поступки. Крещенными тебе подарю не того эльгесис, не дарбы. Они наоборот исходят из того, кем ты являешься. Ты килы что, ком ты себя лайкай. Сыном Божьим тебя не делают поступки. Сыном Божьим тебе делает природа Божья внутри тебя. Дьяво сунуми не даро тебе вейксмей, бет дьяво пригемтис тебе подаро дьяво сунуми. Амин. Поэтому, когда мы сохраняем за собой это право, гордое право быть человеком, кай пасилекам сау тяйся будь жмогуми, а я остался jis человеком. Уж меня, уж ликов жмогуми. В своем понимании этого вопроса, саво супратиме, то мы замкнуты в этот круг старания. Ты мясо да уж дарите, ты постангу рата.
Когда мы доказываем, что мы христиане, мы доказываем, что мы правильные люди, мы доказываем, что мы правильно делаем. Когда мы сиродним, когда мы сесам крикщонис, сесам тейсинги жмонес, тейсингай эльгемес. Амин. Амин. И самое, что прикольное, мы восхищаемся теми, у кого это классно получается. И жаемся тейс, курем стей гаунаси. Они еще и помазанные бывают. И буна потепти. Служат с помазанием. И тарнауя с Девом. Совершают чудеса, и мы на них смотрим, как на особенных. Даро стебуклус, и жим ее, как ипатингус. Они особенные, а мы не особенные. О мяс не ипатинги. Амен? Вот, поэтому говорю, когда мы смотрим на крест, кижирми крижу, и видим только одну часть, которая нравится нам, и матом то дали кури мус патинка, до поры до времени это нам хорошо. Мусик и лейка ты вяжа. Потому что это определенное детство. Нес ты отитинка мовой кисти. Это определенное детство, в котором мы где-то, может, даже вырастаем, формируемся. И мы с ее аугами формуемся. Но это не значит, что это детство, оно должно продолжаться всегда. Не речь, как твои кисти тясись всегда. Арба тури тясись всегда. Потому что Павел говорит, когда ты был ребенок, ты по-детски рассуждал, когда ты стал взрослый, ты оставил детское. Paulius sako, kai buvau vaikas, mačiau, kai vaikas, kai užaugau, palikau tai, kas vaikiško. Pradėjau mąstyti kaip suaugęs. Поэтому, когда ты становишься как взрослый, todėl, kai tampi ты начинаешь смотреть на крест Голгофы, tu pradedi žiūrėti Golgotos kryžių, во всей его полноте, и жюри, и пилнатве ее жюри, матып ее пилнатве, чтобы отождествиться с ним, kad susitapatintum с тем, kryžiumi, какой он есть. Su to, koks jis yra, tas kryžius. Потому что, когда мы смотрим на, только на заместительную жертву, мы видим, что Иисус отождествился с нами. Nes kai mes žiūrim tik į tą pakaitos auką, tai mes matom, kad Jėzus susitapatino su mumis. Он отождествился со мной. Jisai susitapatino su manim ir nuėjo ant kryžiaus. Он умер за меня. Jis numirė už mane. Он воскрес для моего оправдания. Ir prisikėlė dėl mano išteisinimo. То есть он отождествился со мной. Jisai susitapatino su manimi. Он отождествился со мной. Jisai susitapatino su manimi. Тем самым доказав свою любовь ко мне. Tuo pačiu parodydamas умереть за меня. Meilę man ir pasiruošimą mirti už mane. И для того, чтобы привести меня к Отцу. Ir dėl to, он это сделал вместо меня. Mirė dėl to, kad atvestų mane pas tėvą ir padarė tai vietoj manęs. И меня это восхищает и привлекает к нему. Ir mane tai žavė ir traukė prie jo. Меня это привлекает к нему. Mane traukė tas polgis prie jo. Для чего? Dėl ko? Чтобы я сделал так же, как и он. Kad aš padaryčiau taip, kaip jisai padarė. Отождествился с ним. Susitapatinčiau su juo. Отождествился с ним. Susitapatinčiau su juo. Чтобы я отождествился с ним. Susitapatinčiau su juo. Знаешь, нам легко слышать, что он отождествился со мной. Mums lengva klausyt, kad jisai susitapatino su mumis. Но сегодня Бог, он говорит. Bet šiandien Dievas kalba. Отождествись. Ты теперь со мной. Tu susitapatink su manimi dabar. Амин? Это интересней. Ты идомел. Это интересней. Ты идомел. Но это та часть Евангелия, которую, креста, которую мы даже, может, и не прочитываем. Бетос, ты Евангелиос крижевс далис, курьос мест нет не скейтона. Но апостол дальше, он уже в 6 главе Римлянам, он об этом продолжает и говорит. Курамечем 6 скирю пашла скалба. 6:3:11. Неужели не знаете, что все мы, крестившиеся во Христа Иисуса в смерти Его, крестились? Argi nežinote, jog mes pakrikšti Jėzuje Kristuje buvome pakrikšti jo mirtyje? Итак, мы погребены с ним крещением в смерть. Taigi, krikštų mes esame kartu su jo palaidoti mirtyje. Зачем? Dėl ko? Очень важно. Tai labai svarbu. Зачем? Dėl ko? Дабы как Христос воскрес из мертвых славу Отца, так и нам ходить в обновленной жизни. Kad kaip Kristus buvo prikeltas iš numirusių, tėvo šlovė, taip ir mes gyventume naują gyvenimą. Итак, обновленная жизнь, atnaujintas gyvenimas.
через per отождествление с Иисусом Христом. Per susitapatinimą su Jėzumi Kristumi. В его смерти, su jo mirtyje. Потому что он умер и он воскрес. Nes jisai mirė ir buvo prikeltas. То есть это погребение с ним. Tas palaidimas su juo. Чтобы явлена была сила воскрешения. Kad būtų apreikšta Dievo prisikėlimo jėga. Смотрите, ибо если мы соединены с ним подобием смерти его, jeigu esame suaugę su jo mirties paveikslu, то должны быть соединены и подобием воскресения. Būsime suaugę ir su prisikėlimo. Зная, что ветхий наш человек распят с ним, žinodami, jog senasis mūsų žmogus buvo nukryžiuotas kartu su juo. Amen. Где корень жизни? Где источник жизни? Kur gyvenimo šaknis ir gyvenimo versmė? В нашем отождествлении с ним. Mūsų susitapatinime su juo. Потому что на кресте именно и произошел этот прорыв жизни. Nes ant kryžiaus įvyko tas proveržis gyvenimo. И сила воскресения, и присекелимо яга, она действует через это. Вейке пер тей. Для чего? Чтобы упразднено было тело греховное, kad būtų sunaikintas nuodėmingas, дабы нам kūnas, уже не быть рабами греху. Kad mes daugiau nebevergautume nuodėmей. Сегодня все христианство, оно борется с грехом. Šiandien krikščionybė kovoja su nuodėme. И даже есть такая идея, ir yra idėja, что христианином тебя делает то, что ты не делаешь грехов. Kad krikščionim tampi tada, jeigu nedarai nuodėmių. Поэтому становится так важным эта вот внешняя форма. Todėl tampa labai svarbi išorinė forma. Правильного поведения, правильных поступков. Teisinga išorinė elgesio forma. Ну потому что ты ж не по-христиански. Nes tai ne krikščioniškas elgesys. Но это ничего общего не имеет с Евангелием. Bet tai nieko bendro neturi su Evangelija. Борьба с грехом, она в другой плоскости находится. Ir kova su nuodėme yra kitam išmatavime, kitam lygyje. Потому что греховная природа умерла на кресте. Nes nuodėminga prigimtis mirė ant kryžiaus. И живет новая природа. Ir gyvena nauja prigimtis. Поэтому, когда умерла греховная природа, тогда греховных поступков нету. Kai mirė nuodėminga prigimtis, mirė ir nuodėmingas poelgiai. И не надо притворяться. Ir nereikia apsimetinėti. Не надо строить из себя красавчика. Ir nereikia savęs vaidinti kažko tai. Ты и так красавчик. Tu ir taip esi gražuolis. Такой, какой есть. Toks, koks esi. Ты красавчик. Ты си гражолис. И не добавишь к этой красоте ничего. И никакого при этом грожи не придеси. Из своего воздержания. Дел своего сусилайкиму. Как ты воздержался от греха, как твоя kaip, рука не поднялась. Кай плейкейси, но нодемес. Кай пранка не покила. Да. В магазине тебе сдачу дали слишком много. И в продуктове проклейда пердоу гражос отиде, да? И ты так. И тау ранка сдряба. Atidavėt gal. И чемпион. Ir išeini čempionu. И ты уже чемпионом себя чувствуешь. Какой ты хороший. Jau tiesi nugalėtoju. Koks tu geras. Хороший. Правильно сделал. Teisingai pasielgė. Подавил желание. Užgesinai tą troškimą. На корню подавил. Prie šaknies nukirtai. Амен. Смотрите. Жизнь с Богом не существует. Gyvenimas su Dievu. Если мы не отождествляемся с Ним. Gyvenimas su Dievu neegzistuoja, jeigu mes nesusitapatiname su Juo. Сегодня, что хочет сегодня сделать с нами Бог? Канорих Дева шин дарит Бог хочет нас вывести на совершенно другой уровень. Снори мусти швести кита лиги. Христианского образа мышления, образа жизни. Крещенишко даже за пределами того, что называется христианство. Ты не отвершие супротима крещенибе. За пределами. Ты рауш крещенибе супротима рибу. Ты канори подарит Дева. Потому что Dievas. Наши вот понимания, они вот я их описал. Нес мусти супротима еще ну пасукаю.
ибо умерший освободился от греха. Если же умерли со Христом, то веруем, что и жить будем с Ним, зная, что Христос, воскресив из мертвых, уже не умирает. Смерть уже не имеет над Ним власти, ибо он, что Он умер, то умер однажды для греха, а что живет, то живет для Бога. Так и вы почитайте себя мертвыми для греха, живыми жить для Бога во Христе Иисусе Господе нашим. Это какой-нибудь 10-11. Kad jis mirė, tai mirė nuodėmė kartą visiems laikams, o kad gyvena, gyvena Dievui. Taip ir jūs laikykite save mirusiais nuodėmė, o gyvais Dievui Kristuje Jėzuje, mūsų viešpatie. Поэтому сегодня, todėl šiandien, в наше мышление, mūsų mąstyme, должно войти новая совершенно категория. Turi įeiti naujas, та, которая была привычна нам, где Иисус отождествился с нами. Tai, kas buvo mums įprasta, kad 20 metų stojalas už našam sąznanį, kad Jėzus tapatino su mumis, tai jau mūsų sąmonė. Bet mąstymas, kad tas susitapatinau su juo, она более сложная для нашего понимания. Mūsų supratimu tai yra sunkesnis suvokimas. Поэтому Господь говорит, смотрите на крест. Todėl Viešpats sako, žiūrėkite į kryžių. Потому что смотрите тогда на крест. Жреките крижу. Потому что отождествление, оно произошло именно там, на кресте. Susitapatimas įvyko ant kryžiaus, būtent tenai. На кресте произошло отождествление. Ant kryžiaus įvyko susitapatimas. И твое отождествление с ним происходит, глядя на крест. Ir tavo susitapatimas su juo vyksta, žiūrint į kryžių. Потому что отождествиться susitapatinti. С ним это значит на кресте умереть. Reiškia numirti kartu su juo ant kryžiaus. Знаешь, живому, даже мысль такая, она как-то странна. Gyvam, keista mintis tai. Даже мысль сама, pati mintis, она странна. Ir keistai atrodo, skamba. Ну как я умру на кресте? Kaip aš numirsiu ant kryžiaus? Знаешь, Иисус сказал, если кто хочет быть моим учеником, Jėzus pasakė, kas nori būti mano mokinys, возьми свой крест и следуй за мной. Paimk savo kryžių ir sek manimi. Возьми свой крест и следуй за мной. Paimk savo kryžių ir sek manimi. Это место Писания, оно не такое простое для восприятия. Tai ne paprasta vieta, rašto vieta priimti. И мы на это смотрим, как чаще всего, я это думаю, тоже правильно. Mes žiūrim į tai, что наша воля, она должна быть подчинена Его воле. Mastom, kad mūsų valia turi paklusti Jo valiai. Но все-таки я где-то подозреваю, что конфликт воли происходит от того, что мы очень живые. Bet valių konfliktas vyksta dėl to, kad mes esam labai gyvi. Потому что когда происходит отождествление, конфликта воли не происходит. Nes kai vyksta susitapatimas, tai valios konflikto dingsta. Потому что Бог действует через желание и хотение. Nes Dievas veikia per troškimus ir norus, kuriuos įdeda į žmogų. Соответственно, когда Иисус говорит, возьми свой крест, tai atitinkam, kai Jėzus sako, paim kryžių, savo kryžių. Отождествись. Susitapatink. Со мной. Su manimi. Отождествись со мной на кресте. Susitapatink su manimi ant kryžiaus. Павел в письме Галатам, он говорит, Paulius Galatam laiške rašo, законом я умер для закона, чтобы жить для Бога. Я сораспялся Христу, и уже не я живу, но живет во мне Христос. Galatam 2.19. Aš per įstatymą numeriau įstatymą, kad gyvenčiau Dievui. Esu nukryžiuotas su Kristumi. Daugiau не aš gyvenu, gyvena manie Kristus. И что ныне живу во плоти, то живу верою в Сына Божия, возлюбившего меня и предавшего себя за меня. Ir dabar gyvendamas kūne gyvenu tikėjimu Dievo Sūnų, kuris pamilo mane ir paukoja save už mane. Не отвергаю Божьей благодати. Не отстумю Dievo malonės. Амен. Итак,
Божья благодать, Дева Малоня, высвобождается через Ишлайсинама отождествление себя со Христом. Пер суситапатьма су Христуме. Амен. Поэтому нам дел мумс сегодня шенден может это до конца и непонятно даже гал ки гал ты не супрантама но как-то мы ведь поняли что он умер за нас бет кашкип мяс сувокем кати Иисус умер уж мус Дух Святой открывает шентой двася тверятый так Дух Святой открывает как мы умерли за него. И так Святой Дух отверя, как мы умерем с ним, уж и. Как мы умерли вместе с ним на кресте. И мы умерем карту с ним. Как мы умерли на кресте. Как мы умерем на кресте. Чтобы воскреснуть к новой жизни. Как присикелтме новым жизни. Поэтому сегодня, когда мы говорим о Пасхе, Тодел, когда сегодня говорим о Пасхе, мы говорим об отождествлении. Mes kalbame apie susitapatinimą. Pascha, она вся говорит об отождествлении. Pascha kalba apie susitapatinimą. И о том, что жизнь пришла именно через это. Ir kad gyvenimas atėjo per tai. Через то, что Агнец Божий kad Dievo vinė, per tai, kad Dievo vinėlis был принесен в жертву. Buvo atneštas kaip auka. Чтобы дать нам эту жизнь. Kad duotų mums gyvenimą. И в этой жертве мы находились, и мы умерли там в этой ir жертве. Aukoj mes buvome ir numerėme. Бог, Он все человечество, Он поместил в Него. Dievas visą žmoniją patalpino как jį. В этого агнца. Kaip tą vinėlį. Он поместил туда нас. Jis patalpino mus tenai. А мы там в Нем умерли. Ir ten mes numerėme. И там мы воскресли. И там нас присекели. Мы все воскресли, мы все родились в нем. Мы все гимеме. В этом. В этом. Там мы гимеме. Лука говорит, приближалось со праздника пресноков, называемый Пасхой. Лукас раша, артея Пасхо швенте. Да, да, Лука. Лука 22. И это было время, как сказано, настал день опресноков, в который надлежало заколоть пасхального агнца. Седьмой стих. Артея неругинтос дуонос дена, кей реке пьяути пасху савенели. И послал Иисус Петра и Иоанна сказать, пойдите, приготовьте нам есть пасху. Если спасите Петра и Иоанна лепдамас, эйкте и поруошьте мус вальгите пасха. Амен. То есть Иисус, Он пошел с учениками, Он говорит, учеников отправил приготовить Пасху. Есть спасенте мокнюс поруошьте Пасха. Амен. Слушаем, слушаем, еще не теряйтесь. Лоусом, да. То есть вы понимаете все, что Пасха в Израиле Пасха Израиле справлялась по еврейской традиции. Пасха Израиле была швенчима по галжиду традиции. Которая началась в Египте еще. Кури просидея Египте. И исход 12, он рассказывает об этом. И решимо книгу и как эта традиция ты, зародилась. Ты опрашима, как просидея ты. Как гимя традиция. Когда Бог, Он хотел освободить еврейский народ из рабства. Кай Девас нори шлайсинти Израиля тауты из вергиос. И казни египетские приходили. Ир буво бауджамас Египтас. Последняя финальная казнь была паскутиня настолько бусме. Сокрушительной для Египта, Египты было что Египет скосминга. Не устоял, а попросил весь народ идти, идите куда хотите. И египтячи отпустил нас. Потос бусме спраща, как Израиль сишейту из Египта. И исход 12 глава. Она рассказывает, как Бог говорит, что нужно сделать. Что нужно вам сделать. Dievas davė nurodymus, ką reikia žydam padaryti. И он говорит, в 10-й день
этого месяца пусть возьмут себе каждый одного агнца по семействам, по агнцу на семейство. И если маленькое семейство, то пусть возьмет соседа. Pasakyti visiems izraelitams, kad šito mėnesio 10 dieną paimtų po vienėlį savo tėvų namams, po vieną vienėlį kiekvienai šeimai. O jeigu šeima yra per maža vienėlį suvalgyti, tai paima kartu su savo artimiausiu kaimynu. Agnis должен быть без порока. Vienėlis turi būti be trūkumų. Мужского пола однолетний. Metinis patinėlis. Возьмите его от овец или коз, и пусть он хранится у вас до 14 дня 7 месяца. Paimsite iš avių ar ožkų laikyti jį iki šio mėnesio 14 dienos. А тогда пусть заколят его все собрание общества израильского вечером. Kiekviena Izraelio tautos šeima turi papjauti tos dienos vakare. И пусть возьмут от крови его и помажут на обоих косяках и на перекладине дверей. Jo krauju patepti abi durų staktas ir skersinį tų namų, kuriuose valgysite avinėlį. И так этого ягненочка брали в дом. Та винели имя и намус. 4 дня с ним жили. 4 dienas gyveno kartu su juo. Маленький. Мажас винелис. Классненький. Малонос. Курчавенький. Гауротас. Ты его кормишь с руки, ты его поешь. Ты гирды и майтинишь ранку. Вся семья его гладит. Виса шейма глостои. Амен. Амен. Происходит отождествление. И викс это сустапатина с ее. Отождествление. Он становится членом семьи. И стэмпа шеймос нарю. Он становится членом твоей семьи. И стэмпа того шеймос нарю. И вот этот приходит вечер. И ратина вакарас. Вечерняя жертва. Вакариня аука. Когда его закалывают. Кая попьяуна. Истекает кровь. Тяка кровьес. И дальше говорит, берите эту кровь и мажьте косяки дверей. И сако, имкте эту кровь и тепте дуру стактас. Что это за странный знак? Кас ты пер кейста жанглас? Потому что сказано, ангел-губитель, который будет идти. Спасакита ангела жудикас, кури сейс. Он увидит эту кровь и пройдет мимо. И спаматяс та кровье проис прошали. Пасха это есть, пройдет мимо. Пасха, речка, прейс про шали. Амен. О чем это речь? Опя ка ты колбайна. Как кровь отвадила ангела-губителя? Кейп кровьес отстумя ангела ж... Как кровь, она... Мертьес ангела. Не позволяет ангелу приблизиться. Кейп кровьес не ляйджа ангелу приортете. Потому что кровь символизирует о том, Nes kraujas simbolizuoja. Что в этом доме первенец уже умер. Nes ангелы символизуют, что в шитуосе намосе пирмгимис и умирес. И тебе здесь нечего делать. И тау че нер кат дарит. Иди туда, где он не умер. Эйки китус намус, кур тя не мире дар. Кровь. Кровьес. Это знак смерти. Ты мертье жанкла. Того, что уже умер. Котел умере. Что ты отождествился с ним и умер. Котусь стопать не сую. Поэтому смерть она не находит тебя. То дел мертис не ранда тавяс. Она пришла с косой, чтобы взять тебя. На тебя судальгю, как поим тебя. И рмато кровья. А, этот уже умер. Ой, у тебя умер. Пошла дальше. Ай на толю. Это агнец. Ты овенелис. Он говорит, почему, говорит, если не будете есть мою кровь, пить мое тело, говорит, не будете иметь жизни. Не вальгисит моно куно, не герсит моно кровью. Юс не туресит гивенимо. Юс не туресит эффекту. Не будет. Неко не бус тогда. Тогда ты еще не умер. Тогда ты не си дар мирес. А раз ты не умер, значит, можешь умереть. Его ты дар не мирес, ты вадинеси галин умерт. Потому что надлежит человеку один раз умереть. Не жмогу лямта вена карт мирте. Поэтому, когда ты отождествляешься с ним, то делкай сустапатни с ее. Когда ты вкушаешь агнца Божьего, и валгай Дева венели,
Тогда ты отождествляешься с Ним. Tu susitapatini su Juo. Иисус говорит ученикам, после того, как они съели Пасху, когда они съели все необходимые блюда, съели ягненочка, suvalgė vinėlį visus patiekalus, и Он говорит ученикам, очень ждал я есть с вами эту Пасху прежде моего страдания. Ибо сказываю вам, что уже не буду есть ее, пока не совершится в Царстве Божьем. Трокся трошку вальгите с вами шита Пасха преж кентедамас. И взяв чашу, и благодарив, сказал, примите ее и разделите между собой, ибо сказываю вам, что не буду пить от плода виноградного, доколе не придет Царство Божье. Поемес таурис подякур таре имти и далікте, саку им саш небегерсю винмеджи вейсю, скол атейс Диево королисте. Это еще элемент из традиции Пасхи еврейской. Tai yra elementai iš tradicijos. А потом он говорит, взяв хлеб и благодарив, преломил и подал им, говоря, сие есть тело мое, которое за вас предается. И поимес дуоны, подякуя лаужи и давя им, сакидамас, ты yra mano кунас, который сужюс отидуодамас, и дарикте мано отминимой. Сие творите в мое воспоминание, также и чашу после вечери, говоря, сие чаша есть новый завет моей крови, которая за вас проливается. Ši taurė yra nauji sandor mano krauja, kuris už jūsų išliejamas. Amen. Поэтому он говорит, сие творите в мое воспоминание. Tai darykite mano atminimui. Потому что, когда ты ешь хлеб и пьешь кровь, ir geri krauja, это так, как будто ты мажешь косяки дверей. Tai yra taip, lyg tai teptų в мое воспоминание tai смерть состоялась в моей жизни. Mano gyvenime я умер в нем, įvyko. Чтобы жить в нем. Aš mirėjau jame, kad gyvenčiau jame. Понимаешь? Поэтому смерть не имеет над тобой больше власти. Todėl mirtis neturi galios tavo gyvenime. Neturi valdžios virš tavęs. А смерть управляла нами через грех. O mirtis valdė mus per nuodėmę. И грех не имеет власти. Ir nuodėmė neturi valdžios prie tavęs prieiti. Поэтому Иисус, Он сегодня, todėl Jėzus šiandien, Он дал нам, davė mums, себя, как этого агнца. Davė mūsų save kaip šitą vinėlį. И чтобы это не терялось из нашего сознания и нашего разума, он говорит, делайте это. Ir kad tai neįsitrintų iš mūsų atminties. Вкушайте этот хлеб, то есть sako, ешьте этого tai, агнца. Valgykite duoną ir valgykite tą vinėlį. Пейте эту кровь, то есть покрывайте себя этой кровью. Gerkite kraują, patepkite save to krauju. Потому что смерть уже состоялась. Nes mirtis jau įvyko. Ты. Знаешь, когда ты думал, что он умер за тебя? Kai tu galvoji, kad jis numirė už tave. Когда ты думал, что за тебя кто-то другой умер? Kai galvoji, kad kažkas už tave kitas numirė. Ты сохранял свою жизнь. Tu saugai savo gyvenimą. Но когда ты думаешь? Bet kai tu mąstai, что я умер на кресте? Kad aš numiriau ant kryžiaus. Смерть уже состоялась в моей жизни. Jau mirtis vyko mano gyvenime. И я уже живу. Ir aš jau gyvenu. Не для себя, а для него. Не для savęs, bet уже dėl jo. Новый. Gyvenu naujas. Обновленный. Atnaujintas. И тогда нету никакого раздвоения. И тогда нėra tos dvilypystės. Тогда нету раздвоения. Понимаете, когда есть раздвоение? Когда живут и старый я, и образ мыслей нового. Ir kai yra tas dvigubas gyvenimas, kai gyvena senas žmogus. Доброго, что хочу делать не могу, а что не хочу, то делаю. Kad tai, ką darai, это... Darau tai, ko nenoriu. Это вот такое раздвоение. Toks dvigubas
gyvenimas. Он говорит, бедный я человек, но я благодарю Бога, Vargšas что žmogus, Он через смерть Иисуса Христа избавил меня от этого. Дякую Dievu, что, потому, что когда я на то, умер, nes aš numiriau, и воскрес для новой жизни, и присекелю новым гивенимой, нету. Тогда нет видения прештараемо. Нету конфликта. Нет видения конфликта. Амен. Амен. Поэтому сегодня это время Пасхи. То дело шен Пасхас лейкас. Я хочу, чтобы мы начали смотреть на Пасху. Норю, когда мы жрём Пасха. Очень персонально. Осмянешки. Как на Агнца. Кип я винели. Божьего. Кип я Деву винели. Который взял на себя. Крис пеймен савяс. Грех мира. Пасауля нодяме. В которого Бог поместил меня. И которого Бог поместил тебя. И кури Девас потальпино тебе и меня. Амен. Давайте мы совершим Пасху. Давай дарисим Вешпаде Сокарене. Давайте мы поднимемся. Чистокит. Поэтому Павел, когда он говорил о кресте, крижу, Дух Святой двигался. Шантой двасе идея. Потому что новый Павел служил Богу. Не основу я с Паулю старнау делаю. Не тот старый Павел, который гнал церковь. Не та сяна с Паулю, с курис перскую божнича. Но тот, который умер в нем, чтобы жить для него. Бе тас, курис мире яме, кад гивенту дел йо. Аллилуйя. Давайте мы закроем глаза. Семеркит. Закроем глаза наши, мы представим этого Агнца. Матикит та винели. Ты знаешь, весь Ветхий Завет, он является этим прообразом. Виса сянас тестамента сира и выездис. Там везде ты видишь это отождествление. Тен висур же это сустопатинимас. Потому что грехи передавались возложением рук. Нес нодемес было передадомас пер ранку ждеиман толкос. Жертвенный агнец, который приносился за грех. Тан винелис, курис был укоемас уж нодемес. На него возлагались руки. Ант ее было ждедомас ранкос. И ты было передадома. И невинность агнца тоже тебе передавалась. Ир винелио неколтумас то было передадомас тайпат. Всегда будет наказан. Нес бусме бус нуба уста. А невиновный всегда будет оправдан. Вот Иисус бус иштейснитас. Отец, Отец, мы благодарим Тебя. Деве мес декоем этау. За Агнца Божия. Уж Дева винели. За Иисуса Христа. Уж Иезу Христу. Который отождествился с нами, будешь сустопать нас умомис, который отождествился с нами, будешь сустопать нас умомис, и сегодня мы смотрим на него, прищень жвельгами и мы отождествляем себя с ним, будешь сустопать нам сую и говорим: Иисус, я в тебе, и саком езо штавия. Иисус, я — это Ты. Езу, аж Ты ту. Иисус, это я. Иду на крест. Езу, Ты аж иду на крижус. Иисус. Thank you.
нам свое тело, которое также было сломлено. Я отождествляюсь с тобой, я одно с тобой. Ir sustapatinu su tavimi. Aš esu vienas su tavimi. Я беру это вино, это кровь твою пролитую. Ему та вина, та пролита кровью. Это также моя кровь, пролитая на кресте. И пролита с под мано кровью сам крижус. Я отождествляюсь с тобой. Сустапатину с тобой. Продолжаться дальше. Потому что генетически ты отождествился с ним. Ты стал его сыном. В себе его кровь течет. Это ради славы сердцем всех. Родовые проклятия, они рухнули. Они упали перед Христом. И меня страхи кимы, я на криду прикрещу. Они не могут преследовать тебя. Я не отвергаюсь из сердца, как ты тебя. Сердцем все. Потому что ты умер. Я стумерей. Чтобы жить ради славы. Смерть его крестившийся. Ее мир не покрещите. Погребен вместе с ним. Помаясь со скорту с ее. Устремляй, чтобы жить
ради славы сердцем всем устремляюсь, чтобы жить ради сила воскресения сердцем всем устремляюсь, чтобы жить ради славы сердцем всем с тобой устремляюсь, сила воскресения дух жизни Бога и вяльма Ева Двостя приходит к умершим, отдельно постумируйся. Дыхание жизни и вяльма Папа дарит жизнь тем, кто умер в нем. Святыке и вяльма тем, с кем мире имя. Ты воскрес с ним. Ты пресекел Иисуса. Чтобы жить с ним. Это гигантум имя. Ты мой восток, моя. Ты воскрес с ним. Ты мой восток, чтобы жить с ним. Это гигантум Сио. Ты мой восток. Уже не ты живешь. Его нету гигантия. Но он живет в тебе. Это гигантум Сио. Ты отождествился с ним. То есть уступательный сыро. Ты мой восток. Ты стал с ним одним целым. Посмотри меня на сыро. Ты мой восток. Он это ты. И сей ты то. Ты это он. Тут и сей. Вас не разделить. Юсу не отскирти. Это новое творение. И новый коренис. Новый человек. Новый жмогус. Сотворенный по образу и подобию Сына. Сукуртес пагал Сыноус панашума повейкста. Жизнь потоком течет. И вянь мастяка уте персне. Сия воскрес, ты воскрес, сия воскрес тобой. Я воскрес, ты воскрес, и я воскрес тобою. Ты воскрес, и я воскрес, ты воскрес, и я воскрес тобою. Ты воскрес, и я воскрес. Прими, это вера. Прими, Никейму, как из пресекели, рту пресекели ена. Прими. Ты воскрес, и я воскрес. Ты воскрес, и я воскрес. И воскрес к новой жизни. Пресекели на уем гивене. Что ты новое творение. Ты воскрес, и я воскрес. Ты воскрес. Так, как смотрит на сына своего. Дева жюрит тебя, как и своего сына. И говорит, ты сын мой возлюбленный. И сказал, ты мана мильма сынус. В тебе мое благоволение. Дави я мана паланкума. Все для твоей славы. Аллилуйя. Я хочу, чтобы мы в этой атмосфере сделали вечерю. Норю, как что атмосферы подарит Медона Славжма. Чтобы это отождествление, оно имело для тебя это символ. Сустабань мастурету Его. Как Иисус, который делал с учениками. Как Иисус, который ты даря с самым князь. Аллилуйя. Вы еще держите тему. Слава.
увидеть красоту Твою. Бог, возьми меня и в славу погрузи свою. Хочу служить Тебе и видеть красоту Твою. Бог, возьми меня и в славу погрузи свою. Хочу служить Тебе и видеть красоту Твою, Бог. Бог, возьми меня и в славу погрузи свою. Хочу служить Тебе и видеть красоту Твою, Бог, возьми. Бог, возьми меня и в славу погрузи свою. Хочу служить Тебе и видеть красоту Твою. О, Бог, возьми меня. Бос, амен.
Аллилуйя! Не могу не сказать огромный респект пастору за эту тему. Реально разложено все так по полочкам. Если кто-то не до конца понял, послушайте еще. Реально, это глубина. Аллилуйя! Слава Иисусу!